Что ж, всем удачи. С вами был Дион Три Двоечки. Будьте всегда дружными. Вся бригада с Гамовы должна быть постоянно держаться вместе. Вот как зашли, допустим, на этот сервер, на смотру. Все друг за друга, брат за брата. Давайте в конце поставим трек «Брат за брата». Думаю, в тему. Я люблю покурить в тишине. Этот голос во мне. Вот так на Гаморе все должны друг за друга. Это конец стрима. После клипа я уже заканчиваю стрим. Наслаждаемся просмотром. Мне тоже грустно, мне очень грустно на самом деле. Брат за брата, по жизни друг за друга. На деле много в жизни добиться, как и все мы хотели. И года нашей жизни меняют порядки. Брат, как сам, все нормально. Я тоже в порядке. Брат за брата, по жизни друг за друга. На деле много в жизни добиться, как и все мы хотели. И года нашей жизни меняют порядки. Брат, как сам, все нормально. Я тоже в порядке. Сидел весенне, мучил голову уже на взводе. Хорошие думы, крепкий чай должны помочь уж вроде. На электронных 10:30 мерзкая погода. А мне один хотя бы трек вам записать охота. Я с мыслями все собираюсь, но пачка пустая. Мне хотя бы один стрим вам своих аудюшках искал. Я решил по новой записать старый трек для басоты. Не про Land Cruiser, не про 200-ый. Года меняют наш образ и часто мировоззрение. Давно у каждого жженые лет по 7. Между семьи все реже вместе вот проводим. Вот так, это Гамора, это Гамора, я у всех работы, заботы, как автопилот. Только помним себя, всегда были в порядке. Отличались от массы, не протянутой кассом. Отличались качествами, не присущим. Многим нашли свой путь, и за это спасибо Богу. Брат за брата, по жизни друг за друга. На деле много в жизни и добиться, как и все мы хотели. И года нашей жизни меняют порядки. Брат, как сам, все нормально. Я тоже в порядке. Брат за брата, по жизни друг за друга. На деле много в жизни и добиться, как и все мы хотели. И года нашей жизни меняют порядки, брат, как сам, все нормально. Я тоже в порядке. Помню те 90-е, те лихие года. Много раз закреплялась наша дружба тогда. Часто бились с другими, но закон был один. Беси либо толпой, либо вот один на один. В эпоху интернета и мобильных приложений все реже видимся, все чаще в буквах изложения. Дружище, как кабан, ты сам, да все, братан, по-прежнему. Меняемся внешне, а так все те же мы. Вся жизнь летит в каком-то ритме бешеном. А так по жизни, братец, лучше прежнего. Вам спасибо. Ну все, давай, обнял, и на неделе жду звонка. Давай увидимся, при встрече словим сушняка. Наш путь уже выбран когтями и сотен выдран. Без вас я бы не стримил, ты уже сломался, но я еще не выбыл. Я этот рэп читаю для нормальных пацанов. Для всей друзей, для всей братвы, для всех своих кентов. Брат за брата, по жизни друг за друга. На деле много в жизни и добиться, как и все мы хотели. Нормально. И года нашей жизни меняют порядки, брат, как сам, все нормально. Я тоже в порядке. Брат за брата, по жизни друг за друга. На деле много в жизни и добиться, как и все мы хотели. И года нашей жизни меняют порядки, брат, как сам, все нормально. Я тоже в порядке. Ну что ж, к сожалению, приходится прощаться, но, блин, было круто. Было очень круто, блин. Все, adios, amigos, всем доброй ночи. Не будем затягивать. Я надеюсь, там, если даже и получится, там, запустить когда-нибудь еще стрим. Кто-то из вас еще тоже сможет зайти. Я все-таки надеюсь, что это не последний стрим. Все, всем удачи. Доброй ночи, всем пока.